Здравствуй, мой милый дружочек. Сегодня я расскажу сказку про Золушку. Давным-давно жила-была одна счастливая семья. Отец, мать и их единственная дочка, которую родители очень любили. Много лет они жили беззаботно и радостно. К несчастью, однажды осенью, когда девочке исполнилось 16 лет, ее мать тяжело заболела и через неделю умерла. В доме воцарилась глубокая печаль. Так прошло 2 года. Отец девочки познакомился с одной вдовой, у которой были 2 дочки, и вскоре женился на ней. С первого же дня мачеха возненавидела свою падчерицу. Она заставляла ее делать всю работу по дому и не давала ни минуты покоя. То и дело слышалось: «А ну пошевеливайся, лентяйка, принеси-ка воды. Давай, бездельница, подмети пол. Ну чего ждешь, грязнуля, подкинь дров в камин». От грязной работы девочка и в самом деле всегда была выпачкана в золе и пыли. Вскоре все, даже отец, стали называть ее Золушкой, да и она сама уже позабыла свое имя. Сводные сестры Золушки не отличались характером от своей злой и ворчливой матери. Завидуя красоте девушки, они заставляли ее прислуживать им и все время придирались к ней. Однажды по округе разнесся слух, что молодой принц, скучая в одиночестве в своем большом дворце, собирается устроить бал. Да не один, а несколько дней подряд. «Ну, мои дорогие», — сказала мачеха своим некрасивым дочкам, — «наконец-то судьба вам улыбнулась. Мы едем на бал. Я уверена, что одна из вас обязательно понравится принцу, и он захочет жениться на ней». «А как же другая?» — в один голос спросили сестры. «Не волнуйтесь, для другой мы найдем какого-нибудь министра». Сестры не могли нарадоваться. В день бала они ни на шаг не отходили от зеркала, примеряя наряды. Наконец, вечером, разряженные и расфуфыренные, они уселись в карету и поехали во дворец. Но перед отъездом мачеха строго сказала Золушке: «И не думай, что ты будешь бездельничать, пока нас не будет дома, и я найду для тебя работу». Она огляделась по сторонам. На столе около большой тыквы стояли 2 тарелки, одна с просом, а другая с маком. Мачеха высыпала проса в тарелку с маком и перемешала. «А вот тебе и занятие на всю ночь. Отдели проса от мака». Золушка осталась одна. Впервые за все время она заплакала от обиды и отчаяния. Как же перебрать все это и отделить проса от мака? И как не плакать, когда все девушки развлекаются сегодня на балу во дворце, а она сидит здесь, в лохмотьях, одна-одинешенька? Вдруг комната озарилась светом, и появилась красавица в белом платье и с хрустальной палочкой в руке. «Тебе хотелось бы на бал, правда?» «Да», — со вздохом ответила Золушка. «Не печалься, Золушка», — сказала она. «Я добрая фея. Сейчас придумаем, как помочь твоей беде». С этими словами она коснулась палочкой тарелки, что стояла на столе, и в одно мгновение проса отделилась от мака. «Обещаешь быть во всем послушной? Тогда я помогу тебе поехать на бал». Волшебница обняла Золушку и сказала ей: «Ступай в огород и принеси мне тыкву». Золушка побежала в огород, выбрала самую лучшую тыкву и отнесла ей волшебнице, хотя никак не могла понять, каким это образом тыква поможет ей попасть на бал.
Волшебница коснулась палочкой тыквы, и она вмиг превратилась в золоченую карету. Потом волшебница заглянула в мышеловку и увидела там 6 живых мышей. Она велела Золушке приоткрыть дверцу, и каждую мышь, которая выскакивала оттуда, она трогала волшебной палочкой, и мышка сейчас же превращалась в красивого коня. И вот вместо 6 мышей появилась превосходная упряжка из 6 лошадей мышиной масти в яблоках. Волшебница задумалась, откуда бы нам взять кучера? «Пойду посмотрю, не попала ли в крысоловку крыса», — сказала Золушка. «Из крысы можно сделать чудесного кучера». «Верно», — согласилась волшебница, — «пойди посмотри». Золушка принесла крысоловку, где сидели 3 большие крысы. Волшебница выбрала одну, самую крупную и усатую. Тронула я своей палочкой, и крыса превратилась в толстого кучера с пышными усами. Тогда волшебница сказала Золушке: «В саду за лейкой сидят 6 ящериц. Пойди, принеси их мне». Не успела Золушка принести ящериц, как волшебница превратила их в 6 слуг, одетых в расшитые золотом ливреи. Они так ловко вскочили на запятки кареты, как будто всю жизнь ничем другим и не занимались. «Ну вот, теперь ты можешь ехать на бал. Довольна ты?» «Конечно! Только как же я поеду в таком гадком платье?» Волшебница коснулась Золушки своей палочкой, и старое платье мигом превратилось в наряд из золотой и серебряной парчи, богато расшитой драгоценными камнями. В придачу волшебница подарила ей пару хрустальных туфелек. Свет не видел еще таких красивых туфелек. «Поезжай на бал, моя милая, ты это заслужила. Но помни, ровно в полночь сила моих чар закончится, твое платье снова превратится в лохмотья, а карета в обыкновенную тыкву. Помни об этом». Золушка обещала волшебнице уехать из дворца до полуночи и, сияя от счастья, отправилась на бал. Королевскому сыну доложили, что прибыла неизвестная, очень важная принцесса. Он поспешил ей навстречу, помог ей выйти из кареты и повел в зал, где уже собрались гости. Когда Золушка, разодетая как принцесса, вошла в бальный зал, все замолчали и посмотрели в сторону незнакомой красавицы. «Это еще кто такая?» — недовольно спрашивали Золушкины сводные сестры. В зале наступила тишина. Гости перестали танцевать, скрипачи перестали играть. Так все были поражены красотой незнакомой принцессы. «Какая красавица!» — шептались кругом. Даже сам старик-король не мог на нее наглядеться и все твердил на ухо королеве, что давно не видел такой красоты. А дамы внимательно рассматривали ее наряд, чтобы завтра же заказать себе точь-в-точь такой. Только вот боялись, что не найдут достаточно богатых материй и достаточно искусных мастериц. Принц проводил ее на самое почетное место и пригласил танцевать. Танцевала она так хорошо, что все еще больше залюбовались ею. Вскоре подали разные сласти и фрукты, но принц и не притронулся к сладостям. Так он был занят прекрасной принцессой. Она подошла к своим сестрам, приветливо заговорила с ними и поделилась апельсинами, которыми угощал ее принц. Сестры очень удивились такой любезности со стороны незнакомой принцессы. Но время неумолимо летело вперед. Помня слова доброй феи, Золушка все время поглядывала на часы. Без 5:12. Девушка неожиданно прекратила танцевать и выбежала из дворца. У крыльца ее уже ждала золотая карета. Лошади радостно заржали
и повезли Золушку домой. Вернувшись домой, она прежде всего побежала к доброй волшебнице, поблагодарила ее и сказала, что хотела бы завтра опять попасть на бал. Принц очень просил ее приехать. В то время, как она рассказывала волшебнице обо всем, что происходило на балу, раздался стук в дверь. Это приехали сестры. Золушка пошла им отворять. «Долго же вы пробыли на балу», — сказала она, вытирая глаза и подтягиваясь, как будто только что проснулась. На самом деле, с тех пор, как они расстались, ей совсем не хотелось спать. «Побывала бы ты на балу», — сказала одна из сестер. «Тебе бы некогда было скучать. Туда приехала принцесса, да такая красивая. Красивей ее никого на свете нет. С нами она была очень любезна и угощала нас апельсинами». Золушка вся задрожала от радости. Она спросила, как зовут принцессу. Но сестры ответили, что никто ее не знает, и принц этим очень огорчен. Он что угодно отдал бы, лишь бы узнать, кто она такая. «Наверное, она очень красивая?» — улыбаясь, сказала Золушка. «И счастливицы же вы! Как бы мне хотелось хоть одним глазком посмотреть на нее. Милая сестрица, пожалуйста, одолжите мне ваше желтое домашнее платье». «Вот еще выдумала, чтоб я дала свое платье тебе за марашки? Да ни за что на свете!» Золушка так и знала, что сестра откажет ей, и даже обрадовалась. Что бы она делала, если бы сестрица согласилась дать ей свое платье? «Ты сделала то, что я тебе велела?» — спросила мачеха. Каково же было ее удивление, когда она увидела, что в доме все сверкает чистотой, а маг отделен от проса. На следующий вечер мачеха и Золушкины сводные сестры снова собрались на бал. «На этот раз у тебя будет больше работы», — сказала мачеха. «Вот тебе мешок гороха, перемешанного с фасолью. Отдели горох от фасоли к нашему приезду, а не то тебе плохо придется». И снова Золушка осталась одна. Но через минуту комната вновь озарилась чудесным светом. «Не будем терять времени», — сказала добрая фея. «Нужно скорее собираться на бал, Золушка». Одним взмахом волшебной палочки фея отделила горох от фасоли. Золушка поехала на бал и была еще наряднее, чем в первый раз. Принц не отходил от нее и нашептывал ей всякие любезности. Но на этот раз Золушка, увлеченная красавцем-принцем, совсем забыла о времени. Музыка, танцы и счастье унесли ее в заоблачные дали. Золушке было очень весело, и она совсем позабыла о том, что сказала ей волшебница. Она думала, что нет еще и 11 часов, как вдруг часы стали бить полночь. Опомнившись, Золушка вырвала свою руку из руки принца и поспешила из дворца. Принц бросился догонять ее, но алые туфельки быстрее молнии мелькали по ступеням широкой дворцовой лестницы. Принц не успел догнать. Он услышал лишь, как хлопнула дверца и заскрипели колеса отъезжавшей кареты. Опечаленный стоял он наверху лестницы и уже собрался уходить, как вдруг заметил что-то внизу. Это была туфелька, которую потеряла незнакомая принцесса. Юноша осторожно, как какую-то драгоценность, поднял ее и прижал к груди. Он найдет таинственную принцессу, даже если ему придется искать ее всю жизнь. Он расспросил стражу у ворот, не видели ли кто, куда поехала принцесса. Стражники ответили, что видели только, как из дворца выбежала бедно одетая девушка, больше похожая на крестьянку, чем на принцессу. Золушка побежала домой, запыхавшись, без кареты, без слуг, в своем стареньком платье. От всей роскоши у нее осталась только одна хрустальная туфелька.
Когда почти на рассвете Золушка вернулась домой, мачеха и сводные сестры уже успели приехать с бала. «Где ты была? Опять бездельничала?» – недовольно спросили они. Но тут лицо мачехи перекосилось от злости. В углу кухни она увидела 2 мешка с горохом и фасолью. Ее задание было выполнено. Золушка спросила сестер, было ли им так же весело, как вчера, и приезжала ли опять прекрасная принцесса. Сестры ответили, что приезжала, но только когда часы начали бить полночь, она бросилась бежать, да так поспешно, что уронила с ноги красивую хрустальную туфельку. Принц поднял туфельку и до конца бала не сводил с нее глаз. По всему видно, что он влюблен в прекрасную принцессу, владелицу туфельки. После исчезновения красавицы принц перестал давать балы во дворце, и по всей округе разнесся слух, что он по всему королевству ищет ту самую таинственную красавицу, что 2 раза появлялась на балу, но оба раза исчезала ровно в полночь. Было также известно, что принц женится на девушке, которой алая туфелька придется впору. Сначала туфельку примеряли принцессам, потом герцогиням, потом всем придворным дамам подряд, но она не годилась никому. В скором времени принц со свитой пожаловал в дом, где жила Золушка. Сводные сестры бросились примерять туфельку, но изящная туфелька ни за что не хотела налезать на их большие ноги. Принц уже хотел уйти, как вдруг отец Золушки сказал: «Подождите, ваше высочество, у нас есть еще одна дочка». В глазах принца блеснула надежда. «Не слушайте его, ваше высочество!» Тут же вмешалась мачеха. «Какая же это дочка? Это наша служанка, вечная заморашка!» Принц с грустью взглянул на грязную, одетую в лохмотье девушку, и вздохнул. «Что ж, каждая девушка в моем королевстве должна примерить эту туфельку». Золушка сняла грубый башмак и без труда надела туфельку на свою изящную ножку. Та пришлась ей в самый раз. Сестры так удивились, но каково же было их изумление, когда Золушка достала из кармана вторую такую же туфельку и надела ее на другую ногу. Принц внимательно посмотрел в глаза девушки и узнал ее. «Так ты и есть моя прекрасная незнакомка!» Тут подоспела добрая волшебница, коснулась своей палочкой старенького Золушкиного платья, и оно на глазах у всех превратилось в пышный наряд, еще роскошнее прежних. Вот когда сестры увидели, кто была прекрасная принцесса, которая приезжала на бал. Они бросились перед Золушкой на колени и стали просить у нее прощения за то, что так дурно обращались с ней. Золушка подняла сестер, расцеловала и сказала, что прощает их и только просит, чтобы они всегда любили ее. Мачеха и ее дочки так и опешили, а в последующие дни у них было еще больше поводов для зависти. Золушку в ее роскошном наряде повезли во дворец к принцу. Она показалась ему еще красивее, чем раньше, и несколько дней спустя он женился на ней и устроил пышную свадьбу. Во дворце был дан великолепный бал, на котором Золушка была в восхитительном наряде и танцевала с принцем до самой полуночи и даже больше. Ведь теперь чары доброй феи уже были не нужны. Золушка была так же добра душой, как и прекрасна лицом. Она взяла сестер к себе во дворец и в тот же день выдала их замуж за 2 придворных вельмож.
и все жили долго и счастливо. Вот и сказочки конец, а кто слушал, молодец.